Быстрее! В офис! Фух, успел. Где ты был? Мы тебя обыскались. Долго рассказывать. Главное, нам с котом удалось на время вылечить Chain of Victory. Что? Скоро вирус восстановится, но у нас пока есть время проанализировать Cyber Kill Chain на каждом этапе. Вот, глядите. Благодаря Chain of Victory Red Sprout запустил вредоносный код на устройство игроков по всему миру. Нам с котом удалось разрушить его ключевой элемент, но он снова восстанавливается прямо на глазах. Сейчас он на этапе загрузки, но я не дам тебе это сделать. Мы собрали достаточно подсказок. Браво! Я думала, все кончено. Но теперь у нас даже есть данные, где он находится физически. Прямо сейчас к нему едет полиция. Мы остановили его, дружище. Как жаль, что ты этого не видишь. Мне будет тебя не хватать. Интересно, где ты сейчас? Наверное, в лучшем из миров. Сообщение от Dark Side of Shadow. Это еще не окончательная победа. Главный бой впереди. Поэтому нам пока нельзя встречаться. Я буду приглядывать за тобой. Кот! Так ты жив?